Kia Rio, 18 год выпуска. Стуки, шумы рулевой рейки. Снимаем рулевую рейку. Фиксируем руль. Откручиваем болт крепления карданчика. Итак, снимаем опору двигателя. Выкручиваем болты подрамника. Здесь находятся болты подрамника. Откручиваем их воротком. Должны пойти очень легко. И гаечки подрамника. Приспускаем подрамник, откручиваем крепление стабилизатора. Опускается еще ниже. И откручиваем рейку. Вынимаем. И этого будет вполне достаточно. Здесь сделано все очень-очень удобно. Вон он сам карданчик. Только обязательно фиксируйте руль. Итак, рулевая рейка снята. Пластиковый уплотнитель при установке нужно будет заменить. Меточки совмещены, значит, рейка у нас в среднем положении. А вот что в большинстве случаев бывает с ней. Появилось небольшое отверстие в пыльнике. И вот так вот скорродировал вал. Подчеркну, пробег 50 тысяч. При установке не забудьте, что на этом автомобиле необходимо указать нулевое положение руля.